На минулому тижні ми вже розповідали про повторну перемогу южницького хіміку у одній восьмій фіналу Кубку виклику Європейської конфедерації волейболу. 21 січня у швейцарському містечку Шафхаузен волейболістки з Южного перемогли місцевий клуб Канті з традиційним для себе рахунком 3-0. Вже по поверненні додому головний тренер хіміку Сергій Голотов поспілкувався з пресою та прокоментував вихід свого клубу до чвертьфіналу престижного європейського. Кубку. настроилась команда очень серьезно изучили их хорошо и нормально сыграли в общем-то все абсолютно все более-менее сыграли свою игру то что игрок который играл либера в первом матче вышел вышел в основе да, играл в четвертой зоне вы были готовы к этому да абсолютно были готовы и знали что так будет ничего там не было это секретом для нас мы готовились к этому ну, в принципе, я это пострел, что на него в основном и шла игра, да? в ну, больше степени. Ну, она в течение сезона, это, я не знаю, фамилия немка, она одна из лидеров, как бы, нападения. Ну, не скажу, что она там преподнесла на сюрприз какой-то. Я думаю, что мы с ней тоже справились. Угу. Может ли отметить какой-то ключевой момент матча? Наверное, начало первой партии. Мы настолько уверенно начали играть, что они, они поняли, наверное, зачем мы приехали думаю, с начала первой партии. Угу. Ну, а во а, второй партии был небольшой сбой. Э, ну, там, в начале, да, 6-3 вели, 6-6. Вот ну, почему и нет? Если мы можем убирать подряд подрядчика, команда соперника не может. Главное, чтобы они вперед не уходили. Угу. И все. А, после, после второй партии... Э, вы решили продолжить играть основой все-таки недавно, допустим, не заиграв не заиграв сразу, допустим, игроков ближайшего резерва. Просто игроки попросились немножко поиграть, потому что перерыв как бы игровой практики, они хотели немножко еще. Это, это, это просьба игроков. Но я правда поддался ненадолго на это. Но. Все играли все практически, все даже играли, были задействованы. Лише трохи перепочивши, хімік знову вийшов на ігровий майданчик Южницького паласу спорту Олімп, 24 та 25 січня. Підопічні Сергія Голотова двічі зустрілися з одним із своїх головних суперників у чемпіонаті України сєвера Данчанкою. Нагадаємо, що саме дівчата з Сєвєродонецьку зуміли відібрати у хіміка єдине турнірне очко, яке втратила южницька команда протягом поточної національної першості ще 11 жовтня. І Теж у Южному хімік переміг сєвєродончанку з рахунком усього 3-2 та отримав два турнірні бали замість трьох, які нараховуються за перемоги з рахунком 3-0 та 3-1. Не дивно, що дівчата з южного налаштовувались на подвійну зустріч дуже серйозно, та цього разу ніяких поступок сєвєродончанці не робили. Двічі по 3-0 стали закономірним результатом цих двобоїв. Гості з Сєвера Донецьку опирались як могли. Часом грали на рівних з чинним чемпіоном, але максимум на що спромоглися, це 25-23 у першій партії другого дня на користь хіміку. Зрозуміло у інших п'яти сетах. Гості набирали від 20 до 13 очок. Таким чином, підопічні Сергія Голотова набрали чергові 6 пунктів у двох матчах та продовжують одноосібно лідирувати у чемпіонаті України. Ну, во-первых, я хотел бы поздравить команду Химик с двумя победами. Вот, Но ну, я говорил уже в своем интервью, что Химик первый круг это показал, и финал Кубка, что Химик стоит несколько обособленно от всех остальных клубов. И наша задача в этом чемпионате попадание на этом этапе в четверку, и дальше борьба за медали. Я так думаю, что, судя по тому, как все складывается, за медали будем бороться мы, Запорожье и Тернополь. Вот для нас это основные соперники. А игры с химиком, мы их рассматриваем в первую очередь как этап воспитания игроков. То есть воспитываем, ну, пытаюсь воспитывать в них качество бойцов, будем так говорить. Потому что все-таки у нас большие потери по сравнению с прошлым годом. И приходится все ну, налаживать, взаимодействие. Многим не хватает еще опыта. То есть ну, связующий игрок у нас первый год только играет. Она а в прошлом году, если помните, даже ни разу ну, практически не выходила на площадку. Все время пасовала Дегтярева. Поэтому здесь есть моменты, есть над чем работать. И эти игры нам, в принципе, приносят большую пользу. Есть матчи, на которые настраиваются, есть матчи, на которые, ну, как текущие матчи. Сегодня провели как текущий матч какой-то. Ну, я не скажу, что соперник играл лучше. Ну, просто устали, девчонки. Вот если смотреть там, на ту же Кадову или на ту же Трушкину, они в нормальных кондициях, просто действительно, им надо хотя бы морально отдохнуть. Где-то хотя бы пару дней, чтобы они отвлеклись от всего. Устали немножко. Что скажете, играла опять же вопрос, играла Алла Политанская, целый матч провела, сколько будет? Ну, знаю, что вы обычно, ну, есть претензии, но тем не менее, насколько вы довольны ее действиями? Она как бы игрок претензии, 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 конечно, да, особенно к связующим игрокам у меня повышенные всегда претензии. Но вы знаете, это не... она сыграла, наверное, процентов на 50 того, что она может сыграть. Даже по тренировочному, по тренировочному процессу. Но опять же, Север не такая простая команда, это не команда, как там аутсайдер какой-то. И где-то она немножко, э, не имея игровой практики, где-то потерялась немножко. Ну, тем не менее, даже с такой игрой нам ну, хватило, чтобы выиграть. То таких было, огромных претензий к ней нет, больше тактических, наверное, чем технических ошибок. У дев'ятому турі чемпіонату України інші лідери суперліги також двічі здолали своїх суперників з рахунком 3-0. Так, Галичанка у Тернополі підтвердила свою перевагу над рівненською регіною. А орбіта у Запоріжжі над Чернігівським педуніверситетом. Наразі усі команди провели по 18 матчів. Хімік лідирує, маючи у доробку 53 очки. На другому місці орбіта, яка відстає рівно на 10 пунктів. Третя Галичанка, яка набрала 30. 28 очок. Центральні матчі наступного 10-го туру відбудуться у Южному. 30 та 31 січня «Хімік» прийматиме свого найближчого переслідувача «Запорізьку орбіту».